Алым, смотрите, вот разобрали полностью правую вашу сторону. Достали, извлекли ваш амортизатор. То есть здесь все аккуратно разобрано. Все собирается, максимально разбирается с клепками, аккуратно извлекается. Так что это сложно, но это делается. И теперь смотрите, ваш амортизатор и причина вашего стука здесь. По видео не передать, но, Ром, покажи, пожалуйста. При раскачивании туда-сюда, при легком, у него есть отдача, вот она. И не важно, в каком будет положении, он дает стук. Как-то так.